Всем привет, дорогие гости моего канала. Вот мы потихоньку проникаем внутрь. Значит, здесь у меня склад такой небольшой получился. Здесь, значит, у меня полы залиты. Ну, залил я буквально недавно. Бетон сделал из керамзита. Как бы легкий бетон. Теперь мне предстоит это сделать в этой половинке дома. Это песок у меня лежит здесь уже год, он весь высох. Кстати, канализацию я проложил недавно. Сейчас вот в этой части у меня выход на улицу, и оттуда вот потихоньку поднимается труба в тот угол. Там у меня будет туалет, наверху ванна, туалет. Как бы вот трубу я проложил. Сразу я не мог, конечно, здесь залить полы. Это надо было сделать сразу, до того, как поднимали стены. Это все осталось так же, можно сказать, забыто. Вот теперь надо будет заняться этим. Песок здесь был насыпан еще, когда лежал только фундамент. Быстро-быстро накидали. Начали поднимать стены. Про полы так и забылось. Вот теперь мне надо будет... Здесь вот я выровнял песок. Где-то с полметра у меня будет обратная засыпка. Не с полметра, сантиметров 40. Утеплитель. Сетка, значит. И 5-7 сантиметров бетона. Вот я сейчас здесь все выровнял, эту половинку. Сейчас пролью водичкой. Утрамбую эту половинку. И вот здесь вот слой побольше у меня. Придется потом вот этот песок потихоньку перетащить снова в эту половинку. Снова утрамбовать. Утрамбовывать буду послойно. По 20-30 сантиметров. Даже не 30, по 20, 15-20. Значит, проливать, утрамбовывать, проливать, утрамбовывать. Ну, начнем. Сейчас, значит, здесь я выровнял. Пролью сейчас песком. Ой, песком. Пролью сейчас водой. Ну и будем трамбовать. Трамбовать будем вибротрамбовкой 100-килограммовой. Думаю, утрамбуется плотно. Вот посмотрите, как сухой песок поглощает воду. Это она льется уже минут 15. Значит, вот мы насыпали песок, утрамбовали. Теперь, значит, сделали вот такое правило. И этим правилом оставляем 15 сантиметров от 0. То есть 6 сантиметров будет утеплителя и 7 сантиметров бетона. 2 сантиметра оставляю с запасом, то есть под нулевой пол, туда-сюда. Значит, вот такое правило. Здесь вот 15 сантиметров. И ведем вот по подошве фундамента. Вот так установили. То есть по всей длине. И ведем. Все, половина есть. Сейчас еще раз после этого обольем, трамбанем и ложим гидроизоляцию. Значит, вот все утрамбовали, выровняли. Теперь ложим гидроизоляцию. Линокром. Такой вот Техниколь. Значит, везде будет нахлест. Вот здесь у меня уже есть гидроизоляция. То есть
на нее прям нахлест. Здесь тоже ляжет нахлест прям до стенок. Сейчас их положим друг другу нахлест и будем горелкой склеивать. Углы подрезаем, складываем. Так вот. Сейчас покажу. Так вот угол подрезали, оставили. Сверху потом сюда еще положим заплатку. Здесь, кстати, у меня для септика провод, кабель. Ну, вот так вот получается. На 4 ряда, конечно, не хватило. Приходится еще ложить дополнительно еще один целый кусок. Ну, ничего, будет немножко с запасом. Все, значит, вот так разложили гидроизоляцию. Сейчас берем газовую горелку. Ну и будем склеивать швы. Давай, Абдулла, поджигай. Проклеили. Муравейник побежит. Теперь будем склеивать дополнительные углы заплатками. Здесь я сильно нагревать не мог, чтобы не повредить шланг и трубу. Поэтому вокруг все облил праймером разок. Сейчас подсохнет и еще раз оболью праймером. И этот бок. Здесь торчит провод. Его тоже облил праймером. В принципе, должно быть нормально. Как я и говорил, даже муравей не проскочит. В общем, вот так у нас все получилось. Сейчас, значит, ложим утеплитель, сетку, ну и заливаем. Далее, значит, я кладу утеплитель. Технониколь 3 сантиметра. И их в разбежку разложу 2 слоя. Первый слой вот так вот. Второй слой, получается, будет вот так. Ну, это все в 2 слоя покрою утеплителем. Значит, ребят, в одном положении мы их постелили 3 сантиметра. Вот так вот получилось. Теперь следующий слой в 3 сантиметра будем ложить уже вдоль. Ну или поперек, как кому удобно. То есть вот так вот.
Ну и продолжим в том духе. Вот и постелили второй слой. Значит, всего общее ушло здесь у меня 37 квадратов. Ушло 8 пачек. Ну, ровно 8 и 1 штучка. Тем временем на улице уже темнеет. Продолжим завтра. Значит, осталось постелить сетку. И можно заливать. Значит, ребят, далее раскладываю сетку по всему периметру. Ячейка 100 на 100. 2 миллиметра стеклопластиковая. Значит, разложу ее. И под лестницу оставлю закладную из арматуры. Сейчас это все разложу и покажу в готовом варианте. В общем, вот так вот это все получилось. Постелил сетку, связал все вязальной проволокой между собой. Вот здесь вот, значит, положил, осталась у меня сетка, дополнительно положил вот здесь вот посередине и положил вот сюда вот. А усилил это место я потому, что у меня вот здесь будет стена. Здесь я хочу сделать кладовку. Здесь будет стена. И вот здесь вот будет стена. Поэтому эти места дополнительно усилил. Раз осталась сетка, думал, что она будет валяться, лучше усилю. Значит, все это вот так вот выглядит. Все обвязал вязальной проволокой между собой. Ячейки. Вот. Значит, все, готово к заливке. Завтра, думаю, буду заливать уже. Вы, наверное, спросите, почему не поставил на стульчики сетку. Ну, это бесполезно, тут надо миллион стульчиков. Лучше по мере заливания я буду его приподнимать. И сетка у меня оказывается как раз в слой бетона. Вот так, такие дела. И по периметру завтра проложу демпферную ленту. Я пока не знаю, будет у меня теплый пол или нет. Но демпферную ленту оставлю сразу. Хотя и демпферную ленту ложат в тот слой, конечно, где и полы находятся. Где будут теплые полы. Ну, я ее оставлю сразу повыше, наверное, скорее всего. Посмотрим, я еще подумаю. Либо утеплителем обложить. То есть отсечь фундамент от полов утеплителем, чтобы не проникал холод. Либо только демпферной лентой обойдусь. В той комнате я по периметру вокруг проложил утеплитель. 2 сантиметра утеплитель. Вот черновой пол у меня получился вот такой вот. Теплый пол я не хочу делать, наверное, не буду. Поэтому демпферной ленты здесь нету. Здесь, значит, у меня в этой комнате не будет никакой нагрузки. Поэтому я здесь из керамзита заливал полы. Легкий бетон тут достаточно. В той комнате, наверное, буду добавлять еще граф-массу или щебень. Посмотрим. Значит, вот оставил закладную под лестницу. Нашел такую решеточку. Обвязали все проволокой. Оставили вот такие вот прутки, чтобы лестница выходила сюда. Потом будем ловить, куда она выйдет. Вокруг все демпферной лентой. Ну, это больше, наверное, для того, чтобы хоть какое-то тепло, ой, холод ограничить от бетона. Вот так вот. Ну и будем сейчас заливать вручную. Значит, ведро цемента, ведро воды и вот таких вот 4 ведра песка. Туда же 2 ведра керамзита.
такими темпами продолжим заливать. Ведро синее несоразмерно, конечно, с большим ведром цемента и песка, поэтому пришлось добавить 2. Но так, в принципе, нормально. Продолжаем дальше. Вот так вот, ребят. Спустя 4,5 часа вдвоем мы залили 37 квадратов. Значит, ушло у меня 12 мешков цемента. Песок я не считал. Ну и мешков 16, наверное, керамзита. Это у меня черновой пол. Вот так он получился. В общем, думаю, я доволен. В принципе, все хорошо. Если были какие-то ошибки, буду рад выслушать. Напишите, пожалуйста, в комментариях, чтобы в будущем эти ошибки не допускать. Всем спасибо, всем пока.